реакция организма, которая препятствует значительной потере крови и способствует сохранению ее постоянного объема, это свертывание крови. Основы ее теории были заложены почти столетия назад доктором медицины Александром Шмидтом. В теле человека 7% крови, то есть если вес где-то 70 кг, то в организме будет около 5 литров крови. Кровь это вовсе не жидкость по типу воды, это соединительная ткань которая состоит на 54% из плазмы и на 46% из клеток. При необходимости, например, порезе, она может из жидкого состояния переходить в желеобразный сгусток. И в месте, где появилась ранка, образуется тромб, который играет роль пробки, закупоривая сосуд, таким образом препятствует кровотечению. Такая способность крови и называется свертывание крови. Если кровь из сосудов попала наружу, то в норме она начинает свертываться где-то через 3-4 минуты, а через 5-6 полностью превращается в студенистый сгусток. За счет чего же происходит этот процесс? Роль первой скрипки принадлежит растворимому белку плазму, фибриногену, и его физико-химическим свойствам. При взаимодействии еще с одним веществом, тромбином, фибриноген, из растворимой формы переходит в нерастворимую, то есть в фибрин. Он образует своеобразные сети, где задерживаются клетки крови, образуя тромб. Засыхая, он уплотняется и стягивает края раны, способствуя тем самым заживлению. Однако в крови существуют и те вещества, которые не позволяют ей свертываться внутри сосудов. Таким образом, в организме параллельно работает две системы – свертывающая и противосвертывающая. В норме они находятся в